привет, с вами я, Ювер ВРФ, и сегодня я буду снимать Майнкрафт выживание. Да, ребята, все-таки наконец-то. Ребята, если вы хотите выпустить уже 5-ю часть, то ставьте лайки, потому что это уже 4-я часть. Ну что ж, ребята, мы продолжаем. Короче, ребят, когда я играл без записи, я купил лиану у торговца. Бродячую. Да, ребят. Чего? Тут был крипер. Офигеть. Я прям слышу звук, но что-то вот... Как он не вовремя, а? Вот негодяй-то. Все попортил, а? И розу сломал. Ой, ё-моё, мне скоро всю броню, ребят, сломают. Нет у меня уже. Так, ну что? У меня уже тут есть очень хороший урожай. И, кстати, я хочу показать вам мою ферму. Так, я немного здесь уберу, потому что тут очень много всяких вещей. Лук у меня и щит. Так, ладно, все. Так, собираем все, что выросло. Почему нет? У меня должно быть больше пшеницы. Ну и морковку мы тоже посадим. Потому что я морковь коплю для свиней. Ну, ой. Ну ладно, вот так вот посадим. Да что ж ты, ё-моё. Ну что, давайте посмотрим мою ферму. Я хочу вам ее даже показать. Вот. Она, кстати, очень большая. Теперь здесь, так сказать, одну покормили. Его покормили. И вот, видите, о боже. Кормить. Так, давайте соберем яйца. Надеюсь, здесь больше нет яиц. Сколько у нас? 5 яиц. Очень, кстати, даже много. Блин, и никто не вылупился. Фу. Так. Мне уже надо бы броню делать. Тут железа нету, ребята. Вот это вот очень все плохо. Да, короче, у меня скоро выйдет стрим. Наверное, даже сегодня. Да, наверное, на час, на 2. Ну или на час-полтора. Но все равно. Я, наверное, может быть, да, будет и стрим. Ну, давай, корова, умри. Зачем же она бежит все время в мою сторону?
Так, ну что, давайте побежали дальше. Я люблю коровок. Вот, кожа у меня первая. Ну, я, конечно, хочу больше коровок, а не свиней. Но придется. А, вот, приманивать морковкой. О, нет. О. Так вот. И, блин. Как тут много пауков в лесу? Как обычно. Да, я знаю, что никто не вылупится, потому что это редкий шанс, наверное. У меня один раз даже получалось. Но одна кожа, ну... Ё-моё. Так, и 10 уже, и ни одного. И просто не... Вот одна кожа всего лишь. Ё-моё, я думаю, сейчас выпадет мне оттуда 3, там по ножу будут. Ой, ботинки. Кстати, вон что у нас. Так, и что за семечки? Я не бомж. Да, кстати. Так, смотрим. Вау, нормально, нормально. Ну, справь. Ты вот это вот мне. Я же закрыл за тобой, да, закрыл. Потому что я уже знаю, как я не люблю закрывать за собой двери. Немного мусора. Так, это у нас на свинину. А у меня же золотой шлем есть. Офигеть. Это да. Как я мог забыть? Вот как? Вот так вот, блин. Какая-то опять у меня мусор каждый раз. Вот везде один мусор. Так, у нас здесь 7. И 10, да? Чуть-чуть. Так, ребят, ну тут у меня алмазный меч, конечно. Арбалет, 12 стрел. Ну и вот алмаз, сноп сена. Так, лоза и морская трава. Вот алмазный меч, арбалет, их трудно делать. Хотя, если ты находишься не рядом с деревом, то и сноп сена это тяжело. Не, ну это легко, по правде, можно куда-нибудь бы поставить. Но надо огромный хлеб, прям дофига. Ну давай, пожалуйста. Опять мне костной муки дофига. Вот зачем она мне, я не знаю. Я просто ее... Когда кость, я обычно кости выкидываю, ничего там. Меч смерти, да. Просто я так назвал, но он у меня почти ломается, блин. Мне надо сделать какую-нибудь мусорку прям. Как там? Но это тяжело, потому что надо копаться очень далеко. Да тем более бедрок не сломаешь. А в воронку как? Воронка там уже в сундук, что ли, попадает? Так, потом вот это... Опа, а вон еще один крипер. Отбил. Отбил, фу. Офигеть. Вот это да, было, ребят, очень классно. Фух. Так. Кстати, да, хотела вам вот это показать. Это я без записи, короче, снимал. Ой, без записи это делал, смотрите.
Это, короче, такой домик на дереве, то есть. Дом на дереве, да? Понятно, все понятно. Ну, смотрите, тут забираться очень сложно. Надо делать прыжок. Можно даже и упасть. Хоть! Опа, да, прыгнул, ребята, и все. Вот. Давайте я вскопаю здесь один блок. И он, конечно, попадается мне. Ну, блин, у меня все равно сейчас дофига дерева, йоу. Мне попробовать надо сделать какой-нибудь домик даже. Но длинный, ребят. 2 стака дерева. Понимаете? 2 стака. Значит, что мы здесь делаем? Убираем. Сегодня, ребят, короче, будем делать мы с вами домик. Теперь у нас будет 2 домика. Здесь я, короче, буду... Так, вот. Что-нибудь, да, все-таки я буду здесь делать. Может быть, обновление нашему дому. Вот здесь я оставлю... А, нет. Так нельзя. Да вот. Здесь мы сделаем лестницу. А здесь мы вот так вот сделаем. То есть у нас будет рядом и деревня, и вот этот домик. Домик, я скажу вам, получится... Ну да, деревянный, ну и что? Главное, что у меня есть. Блин, не то сделал. Я правильно так сейчас сделаю. А я придумал, как мне сделать. Давайте мы здесь блок уберем. Вот так вот. Так, сейчас, подождите, я поем. Вот здесь вот в самом конце я вот так вот сделаю. Ну еще, да, один немного столбик. То есть нам не надо сделать здесь ставить блок. Вот здесь вот, да? Сейчас, подождите, я сейчас заберусь. Ну и все. Теперь у нас остается только сделать вот такую вот преградку. Ребят, по правде, получается очень даже классно. Ребят, вот кто оценит, ну, если вы хотите что-нибудь, я могу взять это из креатива, конечно, но так по приколу. Если уж надо, ребят, я тут могу и печку-то тут все сам сделать. Если уж вам так надо. Не, ну можете сами на выбор выбирать, короче. Я пока что это тоже буду думать идеи. Что мне сделать с этим домом? Может быть, мне его убрать? Да, вообще. Блин, а я вот перила не... И у меня на это ушло весь стак. Вот, понимаете, весь стак. Ё-моё, ребята, как я прыгать буду? Тут блок есть. Ну все, нормально. Я вот так вот сделаю. Да, кстати, сейчас подождите. А хотя, зачем я трачу свои блоки? А! Офигеть, тут был... Блин. Блин, он сильный, ребят. Фу.
с него ничего и не выпало. Фух, ё-моё, как это сложно. Вот он прям, я что-то даже подумал, не увидел даже. Ну, кольчужный, хоть бы нагрудник. Это, блин, это даже... О, запрыгнул, фух. Все-таки, ребята, это работает. Фух. Фух. Ну что, давайте сейчас накопаем немного. Мне же здесь хватит всего 2 дерева. А хотя надо было и одно. Да, хотя... Ладно, давайте сделаем. Сейчас у нас сколько здесь получится? 4? Да. То есть 8, 12 и так далее, да? Кстати, а у меня есть кое-какая идея. У меня сейчас остается немного. Я могу выкопать печки. Ну, вот. Из кузницы. И вот все будет так в идеальном. То есть я не буду ничего таким образом добывать, не ломать. Просто заберу оттуда все печки. Что, может быть, одну забрать? А давайте пофигу, 2 заберем. Все равно же у меня уже есть 2 дома. Вон, кстати, вон проход. Блин, как классно. Я не хочу сюда путь строить, потому что вы знаете, вы же знаете то, что мобы, они могут напасть. Да и тем более, они еще могут вас убить и не уйти. Короче, как мы их поставим? Да вот так вот. Так, а сейчас, подождите, я сделаю нам верстачок. И я 17 верстаков могу сделать, офигеть. Вот таким образом мы это сделаем. Вот так вот сделаю. Здесь блоков вон там нету. Зато булыжник у меня есть. Могу его как-нибудь вот так вот поставить. И все, ребята, вот, готово. Да, кстати, все верно я поставил. Ну а здесь лучник. Ну, лучник просто. Ну что, ребят, сколько вы? Ну, так нормально, я смотрю. Так, окей. Так, что же мы делаем теперь? Я не могу надолго это все затягивать. Все, достроили, больше ничего. Опа, все. Так, аккуратно спускаемся. И давай. Что же мы теперь будем делать с вами? Мне, конечно, это все не запланировано. Ну, то, что мы будем делать. Но у меня, кстати, есть отличная идея. А что если сбегать в ту деревню? Давайте-ка, кстати, камни накопаем. Да нет. Нет. Совсем не то. Не то мне нужно. Не то вообще нужно. Блин, что же мне делать? Окей. Зачем мне вообще нужна морковь? Я не понимаю, зачем она у меня. Блин, ну... Ладно, давайте сбегаем, посмотрим. Что у нас там есть?
Так. Угу. Так, бежим. Давайте. Давай, добегай, если могу. Yes. Так. Там жители. Ну, блин, я еще не хочу выполнить обещание здесь опять вот. Это скучно. Я не хочу не спать, там опять ничего нет. Давайте посмотрим, чем торгуем. Так, сейчас, подождите, немного прогрузит. Вот. Офигеть! Рыбы. Всего лишь один изумруд. Вау. И, кстати, вау, это костер. Мне, кстати, уже нравится. Мне нравится. Ну, блин, я не могу. Это рыбак, да, у нас? Да, рыбак-рыбачиха. Блин. У нас вот второй левел, да? И нам вот сейчас за 5. 15 рыбы, 20 нити. Ну, подождите, 5. 30 рыбы. Так, подождите, сейчас мы прибавляем 30 плюс 15, это у нас... Это математика, ребят. Математика от Юи Так, короче, 30, да? Даже 15 плюс 15. Да, 30. 45. Потом. 45 плюс 15 это 60. Что, блин?